Всем привет! 23 октября, сегодня ясно у нас. Обещают без осадков. Сейчас 12 градусов, вода 20. Вон люди купаются. Мы сейчас тоже пойдем. Светик только не хочет купаться. Ветерочек есть, да? Небольшой. Рыбаки. Штиль такой, да? Классно. На каждом волнорезе рыбаки.
Зря ты отказываешься, классная вода. Холодная. Не, ну заходишь, бодрит, да. Бодрит водичка. Ну, купаться можно.